Яна, сейчас вторая часть. Блин, у меня просто закончилась память. Блин, он меня увидел. Надо быстро закрывать. Закрывай. Дай, закрыл, выключи. Ну, это легко, ребята. Супер легко. Так. Ай, что так? Люня, иди сюда. У меня откуда-то кровь на руке. Иди сюда. Так, погодите. Смотри. Эка тут где? Что-то здесь не Опять так. появляется. Может, это просто тушь? Нет. Видимо, Тушь, если я сделаю так, он снова не появится. Блин. А он ушел уже? Нет. Блин. Не, я не с твоим папой, я просто здесь с папой. О, нашел отвертку, ребята, это хорошо. Блин, а что так темно? Блин, у меня. Дверь открыта. Давайте, я попытаюсь пройти. Леня, будьте потише чуть-чуть. Ребята, меня. Опа. Нашел, расскажи. Раз, два, три, поражок. Я в гости хочу попасть. О, ребята! Я хочу сделать концовку. Я хочу сделать секретную концовку. Какая она? Сейчас. Включаю. Черт. Нужно сейчас запереть, чтобы меня хватило времени сбежать. Все, давайте я быстрее. Надо, пожалуйста, не открывайте, блин. Давай. Есть обычная концовка. Есть концовка спасти ее. Женщину есть сбежать просто одним. А есть секретная концовка. Это найти секретный подвал. Ну не подвал, ну забор там. А что делать? Что делать? Сейчас. Давай быстрее, ну пожалуйста. Блин, он меня, по-моему, слышит. Стой, ребята. Ага! О, нет. Где ты, черт возьми? Ребята, давайте. Будь ты проклят! Все. Я хочу пройти. Это я просто... Я могу сбежать. Все, я сбежал. Все, я сбежал. Всем пока.